не был он никакой Тишайший. Ну и очень интересная черта любопытства. Многие иностранцы фиксируют, что Алексей Михайлович не упускал ни одного случая поглазеть на послов из скрытого помещения. Любитель путешествий. Даже если государь покидал свою резиденцию, Кремль либо Коломенское, буквально на полдня, то готовился специальный указ, кто в это время будет на хозяйстве. Был аккуратист, учителя-то у него были хорошие. И даже писал собственные музыкальные произведения, как и его предшественник Иван Грозный. Декабристов формально судили на основе соборного уложения. Хранился он в специальном огромном позолоченном ларце, который был изготовлен при Екатерине. Мимо него, кланяясь, проходят поляки, разоруженные. И дальше новелла. И не просто кланяются, а бросают к ногам государя польские знамена. Дорогие друзья, я сделаю небольшое предисловие. Поднимите руку, кто впервые в этом зале. Вот. Вы в абсолютно уникальном месте. Этому зданию 200 лет. Построено еще до 812 года, потом перестраивалось. Вообще певческая капелла как учреждение, не как здание. Это самое первое учреждение культуры в России. Государственное. Потому что создано при Иване III, называлось как-то певческий хор дьяков, что-то такое. Он рос, развивался. Я об этом, кстати, скажу немного. Потом Петр I перевез их все сюда, в Петербург. С Ивана III существует певческая капелла. Мало того, что в этом зале мне выступать даже немножко неловко, потому что здесь были все. Соответственно, Глинка, директор певческой капеллы, Балакирев, директор певческой капеллы, Римский-Корсаков, современным языком первый зам гендиректора. Это императорская ложа. Вот здесь сидел государь-император всегда. И очень здорово, что в последние годы он расширил спектр своей деятельности. Помимо того, что в певческой капелле как учреждении есть большой симфонический оркестр, конечно, большой классический хор. Помимо этого здесь проходит масса мероприятий популяризации классической музыки, что мне лично очень нравится. Например, где-то полгода назад, когда в малом зале с частью из вас мы встречались, здесь шел концерт «Битлз» в классической музыке симфонического оркестра. Это очень здорово. Масса молодых людей было. Тут есть и симфоджаз, и симфорок, и выставки, и музей. И поэтому капелла превращается в такой культурный центр с широкой аудиторией. И вот тех, кто в первый раз поднял свою руку, я как раз приглашаю. При случае смотрите за афишей певческой капеллы. Приходите сюда. Я думаю, что вы не пожалеете. Тем более здесь так красиво. Когда лекторий Достоевский, организаторы нашего лекционного курса очных лекций, сказали, а не попробовать ли нам в Петербурге зал побольше, я говорю, попробуйте, но вы вряд ли продадите билеты. Это все-таки такой узкий жанр. Мы попробуем. За несколько дней продали весь партер. Мне начали в Телеграм писать возмущенные комментарии. Доколе можно это терпеть, опять невозможно попасть на ваши лекции, все по блату, среди членов клуба. Я говорю, продавайте балкон, сделайте самые недорогие билеты. Сделали недорогие билеты, продали балкон. Комментарии такие. Сделайте билеты подороже, но продайте поближе к сцене. Я к чему это все веду? Петербург, как известно, культурная столица России. Я считаю, культурная столица Европы теперь. Все. А как? Теперь еще Петербург, наверное, и историческая столица России. Потому что здесь так много любителей русской истории. Спасибо вам большое. Мы собрались с вами, чтобы поговорить на тему далекую от нас. 17 век, время правления Алексея Михайловича Тишайшего, отца Петра I. Тема необъятная. 30 лет на троне. И, конечно, чтобы не быть поверхностным, хочется превратить это все в серьезную лекцию. Причины, предпосылки, общественно-экономическая, политическая ситуация,
сословие, экономика. В общем, это все будет очень правильно, но, честно говоря, немного скучновато. Мы все так учились в школе. Вы знаете, я предпочитаю рассказывать больше о людях времени. История сквозь людей. А все, что я перечислил, давать такими широкими мазками в стиле исторического импрессионизма. Кому интересно, он потом узнает поглубже. Но если говорить только о людях, только об Алексее Михайловиче, тоже опасность, потому что это может свестись к разного рода историческим анекдотам. Это будет все легко, забавно. Но мы с вами хотим знать историю глубже. И поэтому сегодня будет формат такой не очень простой для меня. Я буду пытаться смешивать рассказ о человеке и о времени. Периодически буду возвращаться от общественных событий к чертам характера, потом от внешности и друзей к разного рода войнам, событиям внешнеполитическим. Это действительно довольно тяжело. Договорились? Отлично. Итак, очень долгое царствование. 30 лет. Столько же, сколько у отца. Причем, как и отец, Алексей Михайлович оказался на троне в 16 лет. Но ни в какое сравнение начало его царствования с царствованием отца Михаила, конечно, не идет. Потому что после смуты прошло 30 лет, власть укрепилась, страна встала на ноги, раны затягивались, и Алексей Михайлович начинал царствовать совсем в другой стране, чем его отец. Начнем с того, что по учебникам он нам известен как Тишайша. Мы понимаем это совершенно неправильно. Мы думаем, что Тишайша – это такой, тихий, сидел 30 лет на троне, тише травы. А правили другие, патриарх Никон, иные сильные личности, Морозов, боярин Матвеев. А он так ничего не делал, в церковь ходил, молился. Тихий такой, молчун. Или в лучшем случае Тишайша – это просто благочестивый, спокойный, уравновешенный, домотканный, ретроград, консерватор. Вот это все, что я вам сказал, совершеннейшая неправда. Вообще слово «Тишайша» приклеилось к имя-отчеству Алексея Михайловича как лингвистическое недоразумение. Дело в том, что тогда официальным дипломатическим языком международного общения был какой язык? Латынь. Не английский, не французский. Поэтому «клементиссимус», как часть обращения к монарху, дипломатической переписки, послы иноземные так обращались к нашему государю. Милосерднейший, милостивейший, оберегающий покой и тишину. У нас перевели как «тишайше». И стали потом использовать в церковных службах. Когда провозносили здравницу государю и Алексею Михайловичу, и после него другим государям, вплоть до Петра I, говорили «тишайшему, избранному и почтенному царю Петру Алексеевичу», например. Это никого совершенно не смущало. Впоследствии в языке дипломатии латынь была вытеснена французским. У нас, кстати, до сих пор французский является официально. Используется он, конечно, меньше английского, но дипломаты знают французский язык дипломатии. Я не знаю, как сейчас выглядят водительские права. Давно не брал в руки, но там, по-моему, на французском международные водительские права. Советские точно были на французском. И загранпаспорт раньше тоже был на французском. Так вот, когда французский стал официальным языком дипломатии, то произошел обратный перевод, и «тишайше» по-французски «très gracieux», на русский перевели заново «всемилостивейший», и с тех пор все наши императоры стали и государи всемилостивейшими, а не тишайшими. Но потом это просто приклеилось историками и закрепилось в школе, потому что учителям очень удобно. Если Иван, то Грозный, если Екатерина, то Великая, Петр I, так, чтобы различать. Алексей Михайлович – тишайший. В действительности время правления Алексея Михайловича – это время очень больших реформ, фундаментальных для страны, нескольких тяжелейших войн, постоянных общественных потрясений, восстаний, мятежей. Это очень тяжелые 30 лет. Вообще век, который он правил, называется бунтажным. Так что не был он никакой тишайший. Ну, теперь давайте по порядку, с самого начала. Родился Алексей Михайлович во дворце. Соответственно, он царь, как говорили раньше, природный, настоящий или багрянородный.
Багрян-Народный, родившийся сразу наследником престола. Дело в том, что в Византии комната, где рождались наследники императора, видимо, были обиты какими-то красными матерчатыми обоями, судя по всему, багряными. И вот родившиеся в этих императорских покоях, в императорском дворце, назывались багряно-родными, чьи права на престол непоколебимы. До 5 лет с матерью воспитывают его мамки, няньки и прочее. С 5 лет его переводят на мужскую половину, куда вообще вход женщинам запрещен, в принципе. И от нянек он попадает к дядькам суровым и к учителям. Главным дядькой, главным воспитателем Алексея Михайловича стал комнатный стольник его матери, боярин Морозов. Что такое комнатный стольник? Секретарь-референт, как бы сейчас сказали. Ближний человек. Потом, когда взойдет на престол Алексей Михайлович, он будет в 3 раза старше. Алексею Михайловичу будет 16, а боярину Морозову под 50. И вот он занялся его воспитанием. Боярин Морозов, в общем, был довольно прогрессивный человек, своего рода западник. Подобрал хороших учителей, давал ему игрушки, всякие иностранные, детские латы. Это даже все увлекались войной. Это была обязательная часть воспитания, латы, оружие. Но самое главное другое. Немецкое платье. И Алексей Михайлович и его брат носили дома во дворце маленькие. Немецкое платье. Дальше. Учились они по так называемым немецким печатным листам. Изображения карт, географических картинки, отпечатанные, специально покупали за границей, им рассказывали о внешнем мире. Ну, естественно, у него была лошадка, всегда дарили лошадку деревянную. Вот так до совершеннолетия наследник престола практически дворец и Кремль не покидал. То есть его люди не видели. Почему так было? Вот в Китае это приобретало уже совсем такие эксклюзивные формы. Закрытый город, где жил монарх, его вообще никто не видел, даже взрослого. У нас не видели наследника престола подростка, потому что боялись с глаза, а вдруг кто-то захочет извести. Поэтому каждого человека, который к нему был допущен, с кем можно было играть, общаться, сверстники, их всех фильтровали, внимательно отбирали. Случайных людей там не было совсем. Поймите, высокая детская смертность. Честно говоря, я думаю, просто боялись лишних контактов. Не дай бог заболеет. Умрет, это же трагедия для государства. Дальше-то что? Сложности начинаются придворные. И вот, наконец, он официально провозглашается наследником престола. И начинает с этого момента. В 14-15 лет его уже представляют двору, представляют людям, и дальше он везде вместе с отцом. Программа обучения. Читать, писать, петь, молиться. Заставляли учить на зубок, зубрить различные церковные книги. Память это развивала хорошо, конечно. Собственно, главное для наследника престола у нас было не какое-то там классическое образование. Главное – благочестие. То есть знать хорошо церковные службы и быть истинно православным христианином. Иностранные наблюдатели, послы, видели, как обучают наследника престола. Все время говорили, да в Москве просто учителей нет. Там учить некому. Там сами учителя ничего не знают. Это не так на самом деле. Просто у нас была другая система. Своя московская ученость. Вот, например, один из учителей Алексея Михайловича, дворянин по фамилии Львов, мы не знаем точно, чему он обучал, возможно, письму. С ним он поддерживал все время хорошие отношения потом до смерти этого Львова. Потом историки разобрались, выяснили, что это, во-первых, заказывал из Италии очень редкие и сложные математические рукописи и таблицы. Не для Алексея Михайловича, для себя. То есть он интересовался математикой, как бы сейчас сказали, высшей математикой. То есть это профессиональный человек. Потом выяснилось, что этот же самый дворянин Львов подготовил несколько записок по земельному делу и межеванию, для чего нужна была ему математика и геометрия. Вообще межевание земельное, как правильно рассчитать границы владений, кому сколько, и как потом, исходя из этого, высчитывать налоги с земли. Это важнейшее государево дело. У нас потом межевое ведомство было ключевое до революции, потому что в основе земля, в основе всего богатства. И тот факт, что уже в зрелые годы он совершенно искренне и много увлекался астрономией. У Алексея Михайловича были телескопы.
Астрологией высчитывал движение звезд, пытался что-то спрогнозировать. Ну, тогда астрономия и астрология было примерно одно и то же. Медициной, кстати, с медициной все это было связано, я потом расскажу как. Все это говорит о том, что учителя-то у него были хорошие. Просто обучение было другое. С 5 лет сначала учили азбуку, читать. Потом сразу, как освоит азбуку, заучивать вслух и нараспев церковные книги, псалтырь, апостол, чтобы было легче запомнить. Все это учили, вот как в церкви поют, вот так учили и царевича петь. Изучалась параллельно музыкальная грамота, нот, как сегодня, вот 7 нот, раньше не было. Была византийская система записи церковного песнопения крючками специальными. Это очень сложно, я ничего в этом не понимаю. Тут наверняка в капелле найдутся специалисты, которые могут рассказать про это лучше. Но вот это европейские ноты, более позднее изобретение, оно у нас в стране появилось примерно начиная со времени Петра I. Старинная запись церковных песнопений старинными нотами византийскими Алексей Михайлович владел в совершенстве и даже писал собственные музыкальные произведения, как и его предшественник Иван Грозный. Кстати, на этой сцене исполняются музыкальные произведения Ивана Грозного. Так что у нас некоторые историки считают Алексея Михайловича почти композитором. Дети Алексея Михайловича будут учиться совершенно по другой системе, плюс к полному набору московской учености. Будут приглашены дополнительно еще европейские преподаватели во главе с Семеном Полоцким знаменитым, который будет учить 7 свободным художествам, как в университетах европейских. Грамматика, риторика, диалектика, арифметика, геометрия, музыка, ну и опять же астрономия. Полный курс гуманитарного образования, разве что философии не было, но я думаю, под диалектикой подразумевалось примерно то же самое. Потом начинали учить письму. Тут забавный момент. Алексей Михайлович писал, как говорят историки, как курица лапой. Много осталось документов от руки, написанных Алексеем Михайловичем. Кстати, у него похожий почерк на почерк его сына Петра. Тут есть над чем подумать. Прямо очень похоже. Но Петр писал еще небрежнее. Его вообще разобрать записи невозможно. Я много раз вам рассказывал про то, что сейчас почерк Петра пытаются расшифровать с помощью искусственного интеллекта, потому что число людей, способных понять каракули Петра I, исчисляется буквально единицами. Поэтому создана специальная программа, и она там пытается многочисленные записи Петра I расшифровать. Они до сих пор не все расшифрованы и не все изданы. Но у Петра другая история. Петр все время торопился, все время был в дороге. Поэтому свои записи он писал в буквальном смысле, не на коленке, так на ботфорте. На смеси русского, голландского, немецкого пропускал буквы. Для него не существовало никаких знаков препинания. Он торопился, быстро-быстро писал свои указы и распоряжения, а потом отдавал секретарям. Есть люди, пусть разбираются, это их проблемы. И они как-то разбирались. А Алексей Михайлович писал небрежно не потому, что он писал неаккуратно, а потому, что так было принято. Чем значимее персона, тем небрежнее должен быть почерк. Для того, чтобы писать аккуратно, каллиграфически, для этого дьяки есть. А если я уже пишу сам, то я должен демонстративно, небрежно писать. Такая была культура того времени. Со временем, кстати, это прошло. Если мы с вами посмотрим записи потомков Алексея Михайловича, Александра I, Александра III, Николая II, блестящий каллиграфический почерк. Сейчас так просто не умеют. Но писал царь много, и много писем писал сам, вы не поверите, не диктовал, писал. И любил еще делать от руки приписки, которые звучали так, кавычки. «Писах сие письмо многогрешный царь Алексей рукою своею». А если писал не сам, жене, сестре, близким людям, то он был очень человек деликатный, он почему-то еще извинялся. Извините, мол, не сам писал. Потом со временем Алексей Михайлович очень будет увлекаться шифрами, тайнописью. У него будут специальные таблички секретные. И находясь в военных лагерях на войне, а это отдельная история, он несколько раз был на большой войне, все писал шифрами. А там в Москве ответные коды расшифровывали, а то вдруг кто-то догадается. Еще в детстве его научили играть в шахматы. Мою любимую игру. И играл он отлично и много. Любил проводить за шахматами свободные вечера. Вот как вспоминал один посол иностранный
Рейтенфельс во дворце, кавычки, играют ежедневно и очень искусно, развивая свой ум до удивительной степени. Всем рекомендую. Шахматы, как и математика, развивают ум. Надо сказать, что очень рано Алексей Михайлович пристрастился к чтению. Читал он, в отличие от современных детей, без всякого принуждения, много и постоянно. У него даже сложилась собственная библиотека. Что-то покупали, что-то дарили, понимали, что это подарок, который ценен. И библиотека личная Алексея Михайловича, более 100 книг, по тем временам большая. В его библиотеке было множество географических карт. Этим он тоже интересовался, видимо, с тех детских времен, когда ему показывали немецкие печатные листы. И, кстати, что тоже интересно, невероятно любил географические карты его сын Петр. Подарить Петру карту – это был лучший подарок какую-нибудь современную. И сам он часто дарил карты. Помните, я как-то рассказывал, когда Петра избрали почетным членом Французской Королевской Академии Наук, что Петр подарил академикам? Огромную, новейшую, заказанную специально им карту Каспийского моря. Это была первая карта Каспийского моря. До этого в Европе имели очень смутное представление о том, что там находится на Каспии. Это был очень ценный подарок. Тоже гены. Как указывал другой дипломат, посол Священной Римской империи Мейерберг, автор довольно интересного сочинения о России, дух государя наделен такими блестящими врожденными дарованиями, что нельзя не пожалеть, что свободные науки еще не украсили изваяние, грубо вылепленное природой в черне. Почему иностранный посол пишет о недостатке свободных наук, которые еще недостаточно украсили это талантливое изваяние? Потому что главное отличие нашей системы обучения от обучения наследников престола в Европе, высшей знати, заключалось в том, что у нас тогда не изучали иностранные языки. Не принято было. Нечего православным людям вот эту всю немеччину изучать. И если в Европе свободно говорили обычно люди королевского круга на нескольких иностранных языках, это было обязательно. Причем говорили как переводчики-синхронисты. То есть человек мог абсолютно свободно говорить на французском, тут же переходить на немецкий, потом на латынь или на греческий. То у нас это было не принято. Алексей Михайлович иностранных языков не знал, но зато гораздо лучше, чем иностранные принцы. Знал священное писание, священные книги, близко к тексту, глубоко, мог вести дискуссию с любым епископом, митрополитом. Домотканные патриоты наши, конечно, скажут, что благодаря этому он был добрее и лучше различал добро и зло. Здесь я не уверен. Думаю, все-таки были другие причины. Коль мы с вами затронули тему церкви, православной веры, то, конечно, главная черта Алексея Михайловича, он был очень искренним, верующим человеком, очень благочестивым. Он относился к этому делу серьезно. Верил в миссию царскую, много времени проводил на службах, никогда не пропускал обязательные для православного человека обедни, вечерние службы. При этом у него не было такого религиозного мистицизма. Это было, как бы сейчас сказали, православие здорового человека. Грех пропустить обедню, это служба обязательная для посещения перед обедом. Совершенно не грех проводить во время обедни рабочее совещание в церкви, чем Алексей Михайлович постоянно и занимался. Все вспоминали, идет обедня, Алексей Михайлович ходит по храму, с одним поговорит боярином, потом с другим, потом соберет всех вместе, даст какие-то указания. Потом ему показалось, что монахи как-то не так что-то там читают. Сделает замечание, он же наизусть все знает. Не так молитесь. Вот свечи оплыли, а никто нагар не убирает. Подойдет, начнет чистить подсвечники. Потом попросит новые свечи. Он все время в движении, но обедню не пропускает. Это, кстати, очень важно, потому что так называемая доброта Алексея Михайловича может быть объяснена и воспитанием, какими-то прирожденными качествами, но во многом это была доброта человека глубоко-глубоко верующего. Он все время, всю свою жизнь пытался поступать по-божески, как должно поступать доброму православному человеку. Это иногда мешало. Политик не может быть добрым, особенно большой политик, особенно абсолютный самодержец. Потом мы увидим с вами, как в одном моменте это, наверное, сильно помешает реализации планов России и царя, но по-другому он поступить не мог. Итак, 16 лет царю, умер отец скоропостижно, Михаил Федорович, и неожиданно через несколько месяцев умирает мать.
И он остается на троне один. Его отец тоже в 16 лет зашел на трон, но вокруг него были сначала мать властная, помогала ему, потом отец вернулся из плена, патриарх, и они правили вместе. В средние века люди раньше взрослели, но все равно 16 лет на троне, огромная страна. Поэтому он во всем опирается на своего дядьку, воспитателя, на боярина Морозова. Тут сделаю небольшое отступление, про которое вы в учебниках не прочитаете, тем более в старых учебниках романовских, дореволюционных. Есть такое мнение у историков, что на соборе 1613 года на трон не была избрана династия Романовых. Это подразумевалось, но юридически это было не закреплено. Если внимательно читать все документы, то на трон избрали конкретного человека, молодого юношу Михаила Романова. И это отнюдь не гарантировало автоматического наследования трона его потомками. По крайней мере, многие так это понимали. Явно после смерти Михаила Романова при дворе была настоящая борьба партий, кто будет наследовать престол. Про это сегодня не говорят. Но наследование было не совсем автоматическим. Например, сохранилось в архивах 2 так называемых крестоцеловальные грамоты, которые должны были подтвердить бояре, элита, целуя крест, принося присягу верности новому монарху. И в одной крестоцеловальной грамоте написано было, что мы целуем крест царю Алексею и царице Евдокии, его матери, а во второй крестоцеловальной грамоте, казалось бы, все то же самое, но с точностью да наоборот. Царице Евдокии и сыну Алексею. Тогда во главе страны оказалась бы царица. Никто же не знал, что она скоро скончается. Хотя формально все-таки был выбран первый вариант, и вроде бы не было ни инцидентов, ни мятежей, ничего, но есть несколько воспоминаний, которые говорят о том, что все-таки многие в стране ожидали, что будет Земский собор, который или изберет заново Алексея, или подтвердит его права. Есть известная история про предка Александра Сергеевича Пушкина, некого дворянина Пушкина. Мы помним с вами, что Пушкины древний старый род. Иначе бы его никто в царско-сельский лицей не взял бы. 4 Пушкиных поставили свою подпись под первой грамотой об избрании на царство Михаила Романова. Не случайно боярин Пушкин фигурирует в Борисе Годунове. Это историческая фигура. И вот, вскоре после унаследования Алексеем Михайловичем трона, где-то в кабаке стрельцы поймали какого-то слугу Михаила Пушкина, который по пьяному делу, цитируя своего якобы хозяина, говорил, что, мол, царевич, кавычки, учинился не по выбору, то есть царь не настоящий, незаконный, не избран законом. Это о чем говорит? О том, что многие дворяне ждали, что будут новые выборы. Тут же схватили и самого Пушкина, и всех их затащили куда-то в подвал. Ну, слава богу, этот слуга оказался приличным человеком, он даже на пытке хозяина не выдал. Говорил, что это я по пьяни говорил, от себя, все я напутал, все было не так. Ну и в итоге их потом обоих отпустили. Но такой случай был. Несколько слов о рабочем графике царя, о царском распорядке. Он нам известен достаточно неплохо. Царь просыпался в 4 утра. Я думаю, зимой чуть-чуть позже, но в основе своей 4 утра. Молитва утренняя, туалет. Не буду об этом рассказывать подробно, у нас отдельная лекция записана «Быт московских царей». После небольшого совещания перед обедней с боярами, это совещание продолжалось в церкви, потом после обедни и еще одно официальное большое сидение с боярами, где разбирались, как правило, конкретные вопросы, была повестка. Например, на этом сидении рассматривали по очереди дела отдельных приказов. Там, понедельник – посольский приказ, вторник – финансовые дела, казенные приказы, большой казны и прочее, прочее. Потом обед,
на котором оставались некоторые бояре и продолжали обсуждать какие-то рабочие вопросы. И, собственно, все. Рабочий день заканчивался. После этого сон послеобеденный. Как положено русскому человеку после обеда поспать. Не надо смотреть на это иронически, потому что это нам, кто встает в 7-8, как-то спать после обеда не пристало. А если ты встал в 4, то вполне естественно вздремнуть хотя бы на часок. Если спать не хочется, охота. По молодости почти всегда охота. Ну и потом ужин. Ужин уже с семьей. Дело семейное. И шахматы, какие-то встречи с друзьями в кругу семьи. Приглашали интересных людей рассказать что-нибудь. Алексей Михайлович очень любил слушать путешественников, вернувшихся из Сибири, казацких атаманов, что там в Сибири, как дела, кого видели, какие интересные истории. Ну, иногда какие-то профессиональные рассказчики, которые развлекали царскую семью. Спать ложились довольно рано, поскольку нечего со свечами сидеть. Дворцы-то деревянные, шастать с подсвечниками по деревянным дворцам – дело опасное. Делу время, потехи час. Сделай дело, гуляй смело. Вот основной лозунг Алексея Михайловича. График был такой неспешный, казалось бы, но все успевали. То есть он особо никуда не торопился, но все было по чину, как положено. Кстати, кто автор народной поговорки «Делу время, потехи час»? Он. Это цитата из сочинения Алексея Михайловича «По соколиной охоте». Это его авторство, да. Проводить он время любил больше в Коломенском, в Летнем дворце. К сожалению, нынешняя Коломенская – это совсем не то Коломенское, которое было при Алексее Михайловиче. Там был построен сначала один деревянный дворец большой, еще Иваном Грозным. Там все сгорело в смуту, ничего не осталось. Поэтому Алексей Михайлович построил совершенно чудный архитектурный комплекс, состоящий из десятков зданий, очень необычной архитектуры. Переходы, можно было из одного здания попасть в другое. Все они соединялись с церковью большой. Все выглядели по-разному, с разными. Вот треугольная крыша, круглая, плоская, купола, маковки. Совершеннейшее чудо было. К сожалению, большому деревянные строения не такие долговечные, поэтому, когда через 100 лет решили как-то это реставрировать, просто не смогли. И при Екатерине решено было Коломенское все снести. Что-то там отстроили заново уже из камня. Но, в общем, современное Коломенское, к сожалению, большому, это не то чудное деревянное Коломенское, которое было во времена Алексея Михайловича. Есть макет в Москве, большой, его можно посмотреть, потому что сохранились чертежи и описания. Вот по чертежам и описаниям воссоздали дворцовый комплекс. Кому интересно, посмотрите, в интернете это есть. А можно даже посетить. Но вот что интересно. Вы думаете, что он был такой уж лентяй? У нас же были цари-трудоголики, как Николай I, например. Безлимитный рабочий день с утра до вечера. Были цари легкого нрава. Веселая царица была Елизавета. Поет и веселится. Порядка только нет. Елизавета кто Алексею Михайловичу? Внучка, правильно. Нет, он был не как Елизавета. И даже иностранные послы вспоминали о склонности с возрастом царя работать по ночам. Кавычки. Царь по ночам осматривает протоколы своих дьяков, проверяет, какие решения состоялись, на какие челобитные не дано нужного ответа. Невероятно, да? То есть вот работал по ночам с документами. Может, бессонница с возрастом была, но это постоянно. Поэтому лентяем, как его представляют иногда некоторые историки, он точно не был. Несколько слов о стилистике правления. Любитель путешествий. Он все время в движении. Часто ездит по богомольям, по святым местам. Часто выезжает на охоту. Он все время в каких-то вот недалеких поездках. Обычно это подмосковные села, охотничьи угодья. Коломенское, Хорошово, Чертаново, Воробьево, Преображенское, Измайлово. Сегодня это станция метро в Москве и районы. Тогда это подмосковные села, куда нужно было ехать несколько часов. Все эти выезды обставлялись с большой торжественностью. Даже если государь покидал свою резиденцию, Кремль, либо Коломенское, буквально на полдня, то готовился специальный указ, кто в это время будет на хозяйстве, кому доверяется государева печать. Первое время автоматически все доверялось патриарху Никону, потом, после опалы Никона, это были совершенно разные люди. Если мы посмотрим с вами на
царский поезд, как он ехал в подмосковное село, или еще куда-нибудь на Богомоле в Троицу Сергиеву Лавру, то мы просто поразимся сложности царского церемониала. 100 стольников идет, столько-то рядов по столько-то человек в ряд. Потом 100 стрельцов с бердышами, другое количество человек в ряд. Потом столько-то карет с ближними боярами и с прочими. Потом запасные кони. Потом, собственно, карета государя. В общем, поэтому, когда мы с вами смотрим на то, как у нас сейчас кортежи движутся первых лиц государства, и совсем не первых лиц государства, но тоже кортежи, то надо понимать, что это древняя московская традиция. По старине все. Так должно быть, да. Помните, кто постарше, когда Ельцину делали операцию на сердце, Дебекке приглашали иноземного лекаря, и несколько часов он находился под общим наркозом, тоже составлялся специальный монарший указ, кому быть на хозяйстве. Черномырдину. Первая фраза, когда Ельцин пришел в себя после общего наркоза. Где чемоданчик? Офицер с чемоданчиком здесь. Ну, хорошо. Алексей Михайлович часто оставлял вместо себя кого-то на хозяйстве, видимо, больше доверял, чем Борис Николаевич своему окружению. Он угрозы своей власти от ближнего окружения не видел. Ну еще, был аккуратист. Приближенные довольно быстро смекнули, чем порадовать можно царя во время этих дальних поездок, когда он посещает церкви, монастыри, какие-то усадьбы. Порадовать его можно чистотой и порядком в храмах. Поэтому к каждому приезду государя все чистили, белили, красили заново. Ну, только разве что траву не красили. Царь приезжал, видел красота, лепота, осматривал все. Награждал за чистоту и порядок. То есть был такой аккуратист. Ну и, конечно, главное увлечение царя, как и его отца, это охота. В молодости Алексей Михайлович ходил даже на медведя. Поход на медведя – это не как современные охотники с дорогими итальянскими ружьями в десятером, да? Не. Поход на медведя тогда был с копьем. Копье, мы понимаем, называлось особая рогатина. Все что думают, что рогатина – это рога. Рогатина – просто копье такое, с очень длинным наконечником. Единственный способ завалить медведя, чтобы его подцепить таким образом, уперев эту рогатину, чтобы он потом собственным весом на нее, на эту рогатину навалился. Это 50 на 50 получается. Поэтому царь ходил с рогатиной. Вот так. Ну, конечно, подстраховывали, наверное. Одной из забав при дворе его отца была драка настоящая с медведем. Понятно, что не царь, а кто-то из охотников смелых надевали по 3 тулупа, наверное, шлем специальный. И вот этот охотник должен был драться с медведем по-настоящему. Если ты сразу как-то там рогатиной или длинным кинжалом медведя заколол, то это никакая не потеха, это убийство считается. Нет, надо было, чтобы медведь тебя драл. Прямо так по-настоящему. Прямо порвал на тебе верхнюю одежду. А потом ты уже, изловчившись, его одолел. Вот тогда потеха, тогда охотника награждали. Эти потехи Алексею Михайловичу не нравились, а постепенно с возрастом подостыл, и больше ему нравилась другая охота. То есть он не был как его отец или как Леонид Ильич Брежнев. Большой любитель охоты был. Я недавно смотрел документальный фильм, есть, можете посмотреть в интернете. Брежнев дает кому-то интервью, тогда тоже давали интервью. И говорят: а как вы отдыхаете, Леонид Ильич? Он говорит: мой любимый отдых с молодости – это на природе. Отдохнуть с удочкой, а лучше с ружьем. Пострелять. Нигде так не отдыхаю. Вот Алексей Михайлович, он любил не такую охоту. Он любил охоту соколиную. Это целое искусство. Алексей Михайлович написал даже труд, который назывался «Урядник сокольничьего пути». С одной стороны, инструкция, как надо проводить соколиную охоту, по порядку, по чину. А с другой стороны, это просто прославление птичьей охоты. Кавычки. «Красносмотрительно же и радостно обозревать высокого сокола лед». Кавычки закрываются. Историки, кстати, относят это произведение к литературным памятникам. Считается, что вот написано таким высоким стилем, почти слово о полку Игореве. Любил он это дело, знал до тонкости, знал всех своих сокольничьих. Их было немало, около 100 человек
находилась в соколиной службе Алексея Михайловича. По именам всех знал. С одного взгляда мог определить качество птицы, что от нее ожидать. Вообще любил живность всяческую. В селе Семеновское, это нынешнее метро Семеновское в Москве. Кстати, у нас есть москвичи тут? Есть? Ух ты, класс. Ну, да, москвичи знают. Значит, метро Семеновское – это метро Сталинское бывшее. Улица Щербаковская – это Кутузовский проспект, только маленький. Вот в селе Семеновском находился Сокольничий двор, главный. Там были всякого рода птицы, кречеты, ястребы, там, соколы, орлы. Ну и плюс неохотничьи птицы, лебеди, гуси, журавли, цапли. Там же был зверинец Алексея Михайловича, зоопарк, как бы сейчас сказали. Самые разные звери, и даже медведи, некоторые прирученные. Ну, жалко, что после смерти Алексея Михайловича весь этот зоопарк пришел в упадок. Никто уже этим так, как он, не увлекался. И постепенно эти сокольники, кто был помоложе, одели военные мундиры и поступили на другую государеву службу. Стали солдатами Семеновского полка. 2-го гвардейского, ибо Семеновский полк квартировался там же, в селе Семеновское. Пару слов о внешности Алексея Михайловича. Портретов европейского качества, когда передавали точно максимальную внешность, тогда не было. Были парсуны. Парсуна – это что-то среднее между иконой и портретом. В какой степени передает точно внешность парсуна, можно спорить, но и сохранилось довольно много описаний внешности Алексея Михайловича, особенно много описаний иноземными послами. Иноземные послы видели его вблизи, подпускались к руке, как они его описывали. Это человек приятной наружности, добродушный, веселый, даже склонный к озорству. Глаза голубые, внешность располагающая. Царь как бы ободрял и обнадеживал своих собеседников. Вот была такая у него манера, такая харизма. Лицо полное, румяное, русая борода, приветлив, но серьезен и важен на официальных церемониях. Есть забавная история про подлинный портрет кота Алексея Михайловича, который нарисовал один чешский, точнее говоря, австрийский художник. И вот якобы, смотрите, вот якобы под видом этого кота аллегорически изображен сам Алексей Михайлович. Выглядит это забавно. Историки над этим смеются, потому что этот художник Холлер никогда в Москве не был. Я бы не сбрасывал со счетов этот портрет. Вы знаете, когда готовятся съемки художественного фильма, всегда составляют так называемый дримкаст, подборку актеров для исполнения тех либо иных ключевых ролей. И в этот дримкаст включают не только актеров не только по принципу хороший актер, но и по принципу, насколько он похож. Когда будет сниматься фильм про Алексея Михайловича, я бы использовал все-таки, в том числе и этот портрет, при подборе актеров. По поводу пресловутой тучности, которую отмечают тоже иностранные послы. Во-первых, известно, что он был очень строгий постник, он соблюдал всегда все посты. Это означает, что во время поста питался только рыбой, а 3 дня в неделю не ел ничего, кроме черного хлеба с квасом. С такой диетой не сильно располнеешь. Во-вторых, он все-таки был очень умелый, неугомонный наездник, много ездил верхом и совершенно неутомимый охотник. Мне кажется, что его тучность, она такая довольно своеобразная. Мы знаем с вами, есть такие тучные, как бы, внешне типажи мужские. Он как бы такой полноватый, только не дай бог тебе с ним начать бороться, понимаете? Такой ловкий, крепыш, которого не побороть. Вот мне кажется, Алексей Михайлович был из этой категории, склонных к полноте бывших спортсменов. Ну и очень интересная черта любопытства. Многие иностранцы фиксируют, что Алексей Михайлович не упускал ни одного случая поглазеть на послов из скрытого помещения. А что там как? Разглядеть. Были такие окошки специальные. Он наблюдал, как они себя ведут в неформальной обстановке. Один из послов даже вспоминает, что у него большое посольство двигалось к Москве, и вот буквально на подъезде к черте города, к воротам городским, их остановили и заставили долгое время стоять на месте. Они там ходили, смотрели. Длинное посольство, множество карет. И только потом он узнал, что в это самое время в кустах неподалеку сидел Алексей Михайлович с подзорной трубой и с интересом наблюдал за этим посольством. Вот любопытный был человек. Вот эта черта, любознательность до всего, тоже четко была унаследована его сыном Петром I. 16 лет он восходит на трон, начинается короткое время, которое называется эпоха боярина Морозова. Морозов 3 раза старше его, царь во всем ему доверяет,
Сам делами практически не интересуется, есть кому пахать на галерах. Морозов сконцентрировал у себя огромную власть. Фактически возглавил несколько приказов. Руководит Минфином, приказ Большой казны, Стрелецкий приказ, это современным языком Росгвардия, МВД, ФСО, и аптекарский приказ. Очень важный, маленький, но очень важный. Это Минздрав. То есть доступ к телу царя постоянно. Да, и еще иноземский приказ, который ведает полками нового строя, иностранцами на военной службе, соответственно, самой боеспособной частью армии. Главная проблема начала царствования Алексея Михайловича – катастрофически не хватает денег. Ну, как всегда, страна в колоссальных долгах. Очень много денег тратилось на обустройство после смуты, на строительство засечных черт разнообразных. Поэтому дефицит бюджета огромный. Огромные задолженности по налогам. Ну, то есть налоги просто не платят. Недоимки. Единственное средство тогда взыскания налогов какое было? Тогда же не было вот этой всей электронной системы. Госуслуги, единый кабинет налогоплательщика, кассовые чеки. Индивидуальных налогов не было. Не было подушной подати. Была круговая порука. Город должен заплатить столько-то налогов. Ну, какой-нибудь там Великий Устюг. Внутри города слободы. Каждая слобода или ремесленное объединение должно заплатить столько-то налогов. А как вы там внутри себя разберетесь, это ваша проблема. Есть злостные неплательщики. Как действовали коллекторы 17 века? Какой был единственный способ? Правеж. Правеж – это означает, что воевода, который отвечает в целом за сбор налогов с территории, должен как-то разобраться с неплательщиками. Он посылает стрельцов. Они должников хватают, тащат их к воеводе на двор, ворота закрывают и начинают бить, пока не пообещают заплатить. Со второго раза можно и в яму засунуть, в долговую. Ну, в общем, называлось «поставить на правеж». То есть поставить на счетчик. Все это, конечно, здорово, только не всегда работает, потому что денег-то нету, а народ бежит, потому что есть куда бежать. Куда надо бежать человеку, чтобы не платить налоги? На Дон, в Сибирь. Там платить ничего не надо. Второй вариант. Из общей зоны налогообложения в городе, называется Черная Слобода, перейти в Белую Слободу. Это земли, усадьбы, территории, принадлежащие крупным собственникам. Там ты платишь другой налог хозяину этой Белой Слободы. Поэтому надо перейти просто туда, где меньше налогов. А меньше налогов где? У монастырей, и, как ни странно, у крупных земельных собственников, у бояр. Ну, там хозяйство большое, более рентабельное. Поэтому перебежал от дворянина к крупному собственнику, и легче живется. Но от того, что ты убежал, налоговое бремя не уменьшается, все равно город платит столько же. И Слобода это платит столько же налогов. Это системная проблема. Налогоплательщиков становится меньше, а налоги не уменьшаются. Получается, кто самые большие интересанты того, чтобы крестьянин никуда не переходил? Мелкий дворянин. В крепостном праве были заинтересованы отнюдь не правительство и не бояре. В этом были заинтересованы мелкие дворяне, которые постоянно жаловали царю, что от них убегают к большим боярам. Они не расплатились по аренде, они им должны кучу денег. Но они убежали, и потом пойди их найди. А поиск белых – это собственный геморрой землевладельца. Сам его ищи. Дело безнадежное. А если нашел, то что? Как ты его отберешь у боярина, у князя? Ну, как ты отберешь его? Придешь к нему и скажешь, а он мне денег не заплатил за прошлый год за аренду земли. Ну, по сути, за аренду. Пожилой не заплатил. Тот скажет, ну, сам и разбирайся с ним, он теперь у меня работает. Мне платят. Уходить к тебе не хочет. Наверное, ты был плохим хозяином. Все. Вот такой парадокс. В итоге боярин Морозов придумал налоговую реформу. Он говорит, очень много налогов, которые не платятся, я их все заменю одним налогом, справедливым. Как бы сейчас сказали, налог по уровню потребления. Много кушаешь, будешь много платить. Мало кушаешь, будешь мало платить. Это будет налог на соль. Соль – самый важный продукт. В условиях того времени холодильников же нету. Как сохранять продукты? Солить. Не только мясо. Солить в первую очередь рыбу. Главная еда в московском государстве того периода белковая – это рыба. Рыбы очень много. Вообще соленая рыба – одно из главных блюд. Огромная рыбная промышленность, рыбный промысел. Поэтому соль – это государственная монополия. Все будут государству платить единый налог на соль, а лишние налоги, которые так толком не собираются, мы просто отменим. Реформа выглядит очень справедливо. Хотели как лучше, получилось как всегда. Во-первых, не рассчитали. Все очень резко подорожало. Рыбный промысел просто разорился. Соль дорогая, невыгодно солить.
Дорогая рыба получается. Стали недосаливать. Результат – рыба гниет, недосоленная. На что переходить? Стали переходить на хлеб. Хлеб резко подорожал. Естественно, сам Морозов, его ближайшие родственники, Милославский, все они тут же сели на сольные откупа, на собирание этих налогов. Началась масса злоупотребления, инфляция, все дорожает. В итоге соляной бунт, который, кстати, случился в Москве, когда налог на соль уже отменили. Но последствия его все чувствовали. Народ был заведен. И вот царь Алексей Михайлович, ему 19 лет, впервые сталкивается лицом к лицу со своими подданными. До этого же он на охоте, приятно проводит время. А всем управляет премьер Морозов. И тут едет царь по Сретенке, огромная возбужденная толпа, останавливает вот тот самый царский поезд, окружает его. Толпа очень взведена. Ну, царь, конечно, мог бы забиться в вазок, спрятаться, но не испугался. Вышел к народу. Говорят, отдавай нам на растерзание Морозова и еще несколько человек, наиболее злостных с точки зрения толпы мздоимцев. Царь говорит, я разберусь, не переживайте. Ну, я не буду вам рассказывать перипетии соляного бунта. Он длился несколько дней в Москве. И потом во многих городах, об этом тоже поговорим в отдельном рассказе. Но смысл в том, что в конце концов пришлось нескольких людей выдать буквально на растерзание толпе, а своего дядьку Морозова Алексей буквально отмаливал. То есть он умолял толпу отпустить, не наказывать Морозова. Разжалобил людей, и Морозова спас. Его отправили в монастырь на несколько месяцев. Потом, когда страсти утихли, царь его вернул, но уже без премьерских полномочий. Но жизнь ему спас. Царь понял после этого, что надо вникать в дела, надо взрослеть, надо как-то разбираться с этим системным финансовым кризисом. И вообще нужно новое уложение, нужны новые законы. Как-то надо советоваться со всей землей. И был собран большой собор, очень представительный земский собор, главная задача которого была выработать новые законы, новое уложение. Сначала собирается узкий круг бояр, законотворцев, которые пишут проект уложения. Очень быстро, за месяц-два. А потом собирают огромный собор, представители всех сословий. И надо сказать, что это был действующий собор, потому что если сравнить проект, который написали бояре, с финальным документом, соборным уложением, то это два совершенно разных документа. Огромное количество поправок. Главную задачу, которую ставит царь, надо судить вправду всем равно. Вообще тема правды, справедливости – это, вспоминаем, религиозность, глубокую религиозность царя на свой лад, осмысленной справедливости. Но это ключевая тема царствования Алексея Михайловича. Он во многих своих письмах пишет, что главная задача царя – это чтобы все было по правде, по справедливости, чтобы все эти противоречия смягчались и выравнивались. Он постоянно об этом пишет и говорит, сохранилось много документов. Такая вот ответственность государя перед страной и перед народом. Вообще иностранцы удивлялись, они писали, что молодой царь проявляет какой-то законотворческий зуд. Кавычки, ежедневно работает со своими, с сотрудниками, с дьяками, над тем, чтобы устроить хорошие порядки. Царь постоянно лично участвует в совещаниях с боярами, с дьяками. Понятно, с депутатами он не встречается, так у нас не принято. От его имени решение царя, предложение, вопросы озвучивает на Земском соборе специальный дьяк. Этот свод законов и правил получился огромный. Туда попали старые законы, их перерабатывали. Туда попали все нормы уголовного права, как бы сейчас сказали, административного права. Он применялся вплоть до Спиранского. 200 лет. Декабристов формально судили на основе соборного уложения. Хранился он в специальном огромном позолоченном ларце, который был изготовлен при Екатерине. Екатерина тоже была большой законницей, как мы знаем, и пыталась что-то подобное сделать. У нее, правда, не получилось, в отличие от Алексея Михайловича. Но такой был специальный ларец, где был помещен оригинал соборного уложения. Вы не поверите, но этот оригинал, я сам не видел, он хранится у нас в архиве древних актов. Этот оригинал представляет из себя свиток из 960 листов. Листы раньше не сшивали вот так в оригинальном документе, а сшивали вот так один за другим. Так, потом третий.
и прочее. Потом сворачивали в свиток. Подлинник соборного уложения 960 соединенных в свиток листов длиной 317 метров. Потом на основе этого свитка уже сделают печатную версию соборного уложения. Отпечатают тиражом почти 2500 экземпляров. Продаваться будет за бешеные деньги по рублю. Часть выкупит казна, разошлет во все города, воеводам, помощникам. А некоторые будут покупать сами дворяне, бояре. И до сих пор в дворянских архивах находятся элементы этого соборного уложения, страницы, выписки. Потому что для них это было очень важно, это знать закон. Закон впервые стал публичным, растиражированным, то есть стало меньше интерпретации. Раньше воевода, судья, он сам толковал законы, он один их знал. А теперь все. На суд дворянин мог прийти с выпиской из соборного уложения. Много чего было там разрегламентировано. Впервые появляется понятие политического государственного преступления. Раньше этого не было. Это самое тяжелое преступление, карается только смертной казнью. Но это не только заговор с целью захвата власти, свержения конституционного строя. Нет, к политическим преступлениям много чего относилось. Публичная хула на царя, вот в кабаке ругал царя. Политическое преступление. Вплоть до описки в титуле. То есть дьяк ошибся в титуле царя. Умысел. Нанесение оскорбления царскому величеству. Тоже политическое преступление. Ну, понятно, что за эти мелкие преступления никто не казнил смертной казнью, и надо различать казнь, ту, как мы ее понимаем, с казнью торговой. Торговая казнь – это что такое? Это обычно на торговой площади просто виновного били кнутом. Поругал царя по пьяни в кабаке, ну и получишь на площади по полной программе. За это могли простить, отделаться по-легкому. Раньше можно было замуж в 12 лет девочку выдавать, а по соборному уложению с 15 лет повысили минимальный возраст. В общем, это подробнейший свод законов. И, наконец, важнейшее деяние Алексея Михайловича – война с Польшей и со Швецией. Война за территорию современной Украины, Белоруссии и Прибалтики. Историю немного напомню. 1648 год. Восставшие казаки Богдана Хмельницкого пишут первое письмо Алексею Михайловичу с просьбой принять войско Запорожское в подданство. Просьба эта высказана достаточно определенно, но условия непонятны. Мы не реагируем. 1649 год. Следующее письмо Богдана Хмельницкого уже с поклоном принять под высокую руку московского царя войско Запорожское с землями. А там война настоящая идет. Большая война. Мы опять не реагируем. Спустя 2 года даже собирается собор 1651 года, где рассматривается вопрос о многочисленных просьбах запорожцев о принятии в состав русского государства. Но собор не дает на это согласия, потому что Москва понимает, что будет вслед за этим. Война с Польшей. А воевать с Польшей Москва совершенно не хочет. Не так давно была неудачная Смоленская война при Михаиле Романове. Мы понимаем, что это очень опасная затея. И Москва ведет очень наивную дипломатию, пытаясь урезонить поляков, чтобы они как-то помягче относились к православному казачеству и вообще к православным жителям Малороссии. Мы отправляем посольства и письма в Варшаву и в Краков, убеждая польского короля, шляхту, что давайте как-то по-доброму с запорожцами. Все-таки они люди буйные, но православные, добрые. Надо заключить с ними какое-то соглашение, дать им дополнительные права. Ведь не дай бог, говорят наши послы, казаки переметнутся турецкому султану, который их активно подговаривает. Но это совсем нехорошо будет. Мы с вами, русские, ляхи, мы хотя бы христиане, хоть и по-разному веруем, но мы одной веры христианской, а уйдут они под иноверцев, уже совсем дело неправильное. Такая наивная дипломатия. Попытка как-то помирить казаков с польской короной. Достигнуть какое-то промежуточное, Минское соглашение подписать, чтобы они помирились между собой. Ничего из этого, конечно, не выходит. И когда
окончательно уже убеждается Москва, что Польша непреклонна, что она будет казачество православное давить, а долг православного государя защищать своих единоверцев. И надо сказать, что самую здесь жесткую и истребиную позицию занимает патриарх Никон. Он прямо давит на царя. Ты обязан защищать православных, иначе ты вообще не царь. Тогда в ответ на очередное, уже какое по счету обращение Богдана Хмельницкого, правительство принимает решение все-таки выступить в поддержку. Собирается специальный Земский собор 1653 года осенью, который голосует за принятие в состав русского государства земель запорожского войска. Это означает войну. Царь до такой степени переживает по поводу того, правильно ли будет принято мировым общественным мнением это решение забрать большую землю в состав русского государства, что даже рассылает грамоты всем иностранным государям крупным, а к Людовику XIV отправляет специальное посольство с одной задачей – разъяснить мотивы нашего решения. Ну, Людовику XIV, я думаю, это все было глубоко безразлично, а вот полякам не безразлично. И началась большая война. Сначала, в январе 1654 года, в Переяславле собирается Рада. Рада – это аналог собора нашего, Совет. И Рада, по предложению Богдана Хмельницкого, единодушно голосует за то, чтобы пойти под руку московского царя. Затем специальные делегации этой Рады ездят по всем малым городам Малороссии, там проходят на площадях отдельные голосования. И все подписывают соответствующие грамоты и присягают Алексею Михайловичу. Ну а потом война. Кстати сказать, условия вхождения запорожского войска с землями, как иногда называют гетманщины, в состав русского государства были очень понятными, очень определенными. Первое. Налоги платились теперь не в Варшаву, а в Москву. При этом мы гарантировали, что налоги будут точно такими же, они не вырастут. Второе. Москва взяла на службу, на денежное содержание 60 тысяч реестровых казаков. Третье. Дали небольшой удел в вечное владение Чигирин с окрестностями самому Богдану Хмельницкому в знак уважения, как боярину уже, можно сказать, как князю, по нашим понятиям. Была закреплена выборность гетманов, местное самоуправление. А Богдан Хмельницкий должен был править пожизненно, а уже следующий гетман должен был избираться на казачьей раде. Война с Польшей продлится 13 лет. Начнется все очень бравурно. Алексей Михайлович объявит, что он лично поведет армию на Польшу. Ну, армии на самом деле было 3. Северная, южная и центральная. Центральная самая большая. Царь собирается в царский поход вместе с основным войском на Смоленск. Надо сказать, что к этому моменту была в основе завершена военная реформа Алексеем Михайловичем. Он очень интересовался военным делом, он не только молился. Он лично занимался вопросами артиллерии, говоря, даже изобрел какую-то пушку специальную. Деталей не сохранилось, но косвенные данные об этом есть. Он занимался усиленно формированием полков нового строя, об этом я расскажу поподробнее. Вообще существует такой стереотип, как будто армию современную придумал Петр I. До этого у нас ничего не было. Была какая-то поместная конница, непонятно что, и вот эти вот стрельцы из соответствующего кинофильма, где они там бегают, ловят попаданцев наших вместе с Иваном Васильевичем. Ну или там с картины «Утро стрелецкой казни», где вообще непонятно, на кого эти стрельцы несчастные похожи. Так мы, в общем, не понимаем, кто такие стрельцы. И что такое была армия времен Алексея Михайловича? Как вообще вот эта домотканная старинная армия могла одерживать победы? Внимание! Никогда так результативно Россия не воевала с Западом, как при Алексее Михайловиче. Она одерживала победы последовательно над современной польской армией, над лучшей армией в Европе шведской и над огромной и мощной турецкой армией. Уже при Алексее Михайловиче появилась то, что называется современная армия. В основе ее, по оценке разных историков, от половины до почти 2/3 это так называемые полки нового строя.
У нас их называют полками иноземного строя, как будто какие-то были иноземные полки. Но это тоже придумали историки в XIX веке. Современники называли их полками нового строя. 3 категории полков было. Солдатские, обычные пехотные, драгунские, то есть это конные полки, которые могли воевать и в пешем строю, и рейтарские. Это чисто конные полки. Рейтары были закованы в специальные доспехи, утяжеленные, и производили очень большое впечатление на современников. Посмотрите, интересные экспонаты, давайте для разрядки. Старое московское войско. Это классический длиннополый кафтан цветного сукна, верхняя одежда стрельцов. Подпоясывался кафтан кушаком, вот кусок широкой материи, такой широкий матерчатый пояс. Носили шапку, отороченную мехом. Мех мог быть самый разный, по достатку, по званию. Цвет серо-горячий, то есть цвет горящей серы. Есть миф, навеянный кинематографом, что все стрельцы ходили в красных кафтанах. В красных кафтанах, красных шапках, красных сапогах. На самом деле нет. Красный цвет, краситель, был самый дорогой. Поэтому только отдельные отборные полки могли позволить себе красные кафтаны, либо кафтаны оттенков красного цвета. Чем были вооружены стрельцы? Пищали. Я уже знаю, все вы тут держали оружие в руках многократно. Забирайте и пищаль заодно. Стрелецкую. Держи. Держи пищаль, не сломай. Так, вот тебе пищаль, а вот тебе каска. Ну, а? Красавец. Давай пищаль обратно. Пищали. Фитильные. Фитиль зажигается. Вот от этого огня потом зажигается порох. Дело крайне ненадежное. Фитиль может погаснуть, не зажечься. Это заменяет со временем уже кремниевыми замками, которые искру вышибают. И эти кремниевые ружья будут потом 200 лет. У нас называется пищаль либо самопал, а в Европе это мушкет, ничем не отличается. У нас вообще пищалью называли любое огнестрельное оружие с длинным стволом. Пищали могли быть ручные, вот как это, завесные, это потяжелее пищаль, тяжелая, носится за спиной, и затинная, которая стреляется из-за тына, из-за укрепления. В общем, царь-пушка на языке того времени – это большая пищаль. Каска называлась кабасет. Самый распространенный вид головного убора в полках нового строя. В чем главное преимущество кабасета? Дешевый, простой, универсальный, голову защищает, стрелять не мешает и рубиться. Удобно. Все последующие красивые головные уборы прусского образца с латунными медными налобниками, высоченные шапки, гренадерские и гвардейские, павловские, или треуголки петровские, или кивера 812 года. Все это, конечно, очень красиво, ужасно неудобно. Носить тяжело, и голову мало защищало, поэтому кабасет – это меньше моды, больше защиты. Да, вот еще бердыш. Обычный двуручный топор. Форменное оружие стрельцов. Оно и рубящее, и колющее, и режущее сразу. Мне кажется, это самое страшное, страшнее пищали. Носили за спиной, они были все универсальные, универсальной длины, универсального размера, выдавали из казны. Но гораздо дороже могла стоить сабля, как у этого стрельца. Это сабля литовско-венгерского образца. Держите, любители холодного оружия, держите. Да, вот только девушки, не давайте там махать. Значит, нельзя. Ей нельзя. Вот правильно палец сразу вставил. Значит, это чтобы не выпало держать. Это так делали в Польше и в Венгрии. Фехтовальщики всегда. Но это такая средняя по цене, недорогая. Клади обратно. Были дорогие восточные, у полковника могла быть и подороже. Ну, а были совсем дешевые, как тогда писали, московского извода, или литовского извода, или угорско-немецкого выкова. Короче, немецкое стоило дешевле, чем восточное, гораздо. Кстати, у многих стрельцов были не только сабли, а самые обычные шпаги мушкетерские, поэтому они ничем не отличались от мушкетеров, кроме тем, что форма у них была унифицированная и покрасившая. Представьте себе стрелец вот со шпагой европейской и с мушкетом. Плюс топор обязательно. По левую руку уже одеяние
латы пикинера солдатских полков нового строя. Эти полки появились во время Первой Смоленской войны. При Алексее Михайловиче во время военной реформы число и качество растет. Полк нового строя больше Стрелецкого по численности, доходило до 2000 человек. Это большая единица военная. Полков этих было много. Роты большие, не как сейчас 100 человек, рота 200 человек. Полроты вооружено мушкетами, а полроты вооружено пиками. Длина пики 4 метра. И пока половина стреляет, перезаряжание ведь очень долгое, кучности нет, про точность говорить нечего. Пока половина стреляет рота и перезаряжает, вторая половина просто, наклонив эти пики, ощетинившись, защищает стреляющих от атак кавалерийских. Потом перезарядили, подняли пики, бах, пики опустили. Ну и передвигаться с пиками удобнее. Испанская пехота, кто-нибудь смотрел? Есть целая серия испанских фильмов про непобедимую испанскую пехоту 17-18 века в Европе. Смотришь на них, как наши, все то же самое. Акцент делался на том, что полки нового строя воевали по новой европейской методике. Действовали слаженно, действовали в строю. Иноземцев там было действительно много, главным образом офицеров. Но и наших отечественных офицеров тоже было немало. Со временем их становилось все больше и больше. Причем, что важно, когда мы нанимали иноземцев на службу в рейтарские полки, в полки иноземного строя, то преимущество давалось тем, кто записывался на службу на вечные времена и принимал православие. Очень важно было для русской армии, чтобы это не была армия наемников, чтобы это была армия тех иноземных офицеров, которые принимают нашу веру. Понятие ведь гражданства было весьма условным. Его не было в праве того времени. Принял нашу веру, значит, и автоматически подданы православного государя. В чем отличие полков нового строя от старинной армии Стрелецкой, о которой я тоже потом и поподробнее расскажу. Это еще не постоянное войско. Полки нового строя получали жалование только во время войны. Когда походы заканчивались, их распускали по домам, и они жили в специальных солдатских слободах. Им разрешалось жить с семьями, в мирное время чем-то там заниматься. Но как только война, их быстро-быстро собирали, и они воевали опять за жалование, за деньги. Были определенные элементы уже регулярного войска. Первое. Полки нового строя единообразно вооружены. Это очень важно. За казенный счет. Дворяне ведь должны были как являться на войну раньше? Конно, людно и оружно. То есть на лошади, со своими людьми, там в зависимости от размеров владения, сколько у тебя должно быть вооруженных помощников, и со своим оружием. От этого полная разнокалиберность, кто во что горазд. Понятно, что не все эти дворяне были суперпрофессиональны. Многие хотели от службы как-то увильнуть, чтобы поместье у них было, но, как говорили, саблю из ножен вынимать пореже при этом. Самое главное, никакого единообразия, никакой слаженности в действиях у поместной конницы. Так, буденовцы налетят, наедут, наезд отъезд. Отбились, быстро отступали. А здесь единообразное вооружение и четкая слаженность действий. Учения проходили постоянно. Появились звания, раньше не было. Полковник – это кто? Командир полка, понятно. Второй после полковника назывался большой полковой поручик или подполковник. Это заместитель командира полка. Он мог в полку быть только один подполковник. 10 подполковников быть не могло. Майор, мейджор, главный, мэр, магистр, мейстер. Это все однокоренные слова. Не поверите, это от латинского «максим». Все оттуда происходит. Майор – это главный по штабу, главный штабист. Он отвечает за охранение, снабжение, передвижение, логистику и прочее. Затем капитан или в кавалерии ротмистр. Ротмистр – это мейстер, мистер, магистр роты, командир кавалерийской роты. В пехоте капитан. Далее поручик. Поручик – это кто? Поручик – это у капитана порученец, то есть заместитель командира роты. Ну и прапорщик. Прапорщик изначально тот, кто держит прапор, а в кавалерии харуфь, поэтому он харунжи. Это уже младший офицер. Кстати, тогда же при Алексее Михайловиче появились и первые генералы. Но генералы не командовали дивизиями. Генерал это было, ну как бы такое, не иерархия, а наградное звание.
особая награда. Первая военная книга, напечатана при Алексее Михайловиче, называлась «Учение и хитрость ратного строения пехотных людей». Переведена с голландского языка. Пособие по военному делу. Иностранное. Продано 134 экземпляра. Ну, мало, видимо, кто интересовался. Но и то хорошо, хотя бы командиры почитали. Про царя писали так. Царь в военном деле очень искусен и сведущ. Царский поход значит судьбоносный. До этого особо цари-то московские редко ходили вместе с войском. Я не говорю про Дмитрия Донского, но после Ивана Грозного и вспомнить-то особо некого. Вот он на Казани ходил. Тут царь идет сам с войском на Смоленск. Ну, Смоленск мы уже пытались безуспешно брать при отце Алексея Михайловича, известная история с воеводой Шейным. Поляки, кстати, в Смоленск не вкладывались, как там разрушили крепость в те времена при осаде, при смуте. Ничего они не восстановили, соорудили какие-то земляные валы, ну, в общем, относились как к колонии к Смоленску. Поэтому крепость была не сильно укрепленная. Ее окружили, усердная бомбардировка, попытка штурма. Попытка штурма не удалась, хотя поляки защищались очень слабо, у них не хватало ни вооружения, ни зарядов. Известно, что они бросали бревна, улья с пчелами. В общем, все сразу. Но как-то наши не вытянули штурм. Сам Алексей Михайлович, в отличие от своего сына Петра, никогда на рожон не лез. В шатре на пригорке наблюдал в подзорную трубу, давал ценные указания. Дело решили переговоры. Дело в том, что политика Алексея Михайловича по отношению к отвоевываемым территориям была очень и очень разумной. Он везде писал: никого не обижать, дворы не грабить, не мародерствовать. Всей польской и литовской шляхте первым делом предлагать переходить ко мне на службу. Если переходят ко мне на службу, оставлять за ними все имущество. Собственно, все остается за ними. Только переприсягают и в мою армию. Если не хотят переходить на службу, тогда что? Ну, не хотят, как хотят. Имущество останется у меня, поместье. А вы свободны, идите к своему польскому королю. Эта политика давала свои плоды. Поляки сопротивлялись вяло. В самом Смоленске тут же возник заговор. Они там посмотрели. Царь никого не наказывает, всех отпускает, кто не хочет. Арестовали собственных командиров, коменданта и распахнули ворота. Вот тут интересная история. Алексей Михайлович оказался крутым пиарщиком. Он с точностью воспроизвел унизительную церемонию капитуляции, сделав так же, как поступили поляки с воеводой Шейным при его отце. Помните, в свое время Гитлер точно так же унизил французов, заставив их подписать капитуляцию перед Германией в том же самом месте в Компьенском лесу, в том же самом штабном вагоне, где германцы подписывали капитуляцию 18 года перед французской армией. То же самое сделал и Алексей Михайлович, только с одним новаторством, тоже довольно интересным. У ворот Смоленска построена была наша делегация во главе с царь с крестом православным, с державой. Мимо него, кланяясь, проходят поляки разоруженные. И дальше новелла. И не просто кланяются, а бросают к ногам государя польские знамена. Июнь 1945 года, Мавзолей. Да. Сталин неплохо знал историю. Так триумфально закончился первый поход царский. Потом было еще несколько походов. Второй царский поход через год на Минск и Вильно. Государева армия берет вторую столицу Польши, Вильно, столицу Великого княжества Литовского. Берет Минск и практически контролирует почти всю территорию, основную Великого княжества Литовского. Царь объявляет с этого момента новый титул. Теперь он «Всея великая и малая и белая России самодержец и великий князь Литовский». Литовцы простые, народ, крестьяне, радуются. Что пишут сами литовские дворяне? Вот я кое-что взял из переписки одного шляхтича, еще из осажденного Вильна. Он пишет с тревогой, в кавычки: «Здешние города угрожают явное возмущение. Все наперед сдаются на имя царское. Мужики молят Бога, чтобы скорее пришла Москва. Мужики нам враждебны. Везде на царское имя сдаются и делают нам больше вреда, чем сама Москва. Это зло будет и далее распространяться. Крестьяне бунтуются, тешатся и говорят, что все селяне заодно с Москвой.
Посольский приказ пишет в своих донесениях. Местное население и мужики бунтуются, панов своих не слушаются и подвод им не дают. Так что вот простое население, православное население, конечно, хотело уйти под Москву. Алексей Михайлович в этих условиях обращает особое внимание на гуманное отношение к местному населению, совершенно не характерно для того времени. Инструкция. А ратным людям приказать накрепко, чтобы они белоруссов крестьянской веры, крестьяне, которые против нас не будут, и их жен, и детей не побивали, в полон не имали, никакого дурна над ними не делали, и животов их не грабили. Приказ по армии. А нашим ратным и пешим людям наказ учинить крепкий смертною казнью, что они, идучи дорогой Курлянской, мы шли уже в Курляндию, туда современная Латвия, они местных не воевали и зазору с ними никакого не делали, а также от Полоцкого, Витебского, Дисинского и иных уездных, окрестности местные, литовские, которые под нашу государевую рукою учинились, их оберегать, чтобы от ратных людей тем людям никаких обид и утеснений никакого не было. Понятно, что в этих условиях практически царь-освободитель. Триумфальное шествие царской власти. Но, к сожалению, присоединение Великого княжества Литовского, как было в титуле, не случилось. Началось совершенно неожиданное. К моменту, когда Польша практически рухнула, и половина польской территории, то есть почти вся Украина современная, назовем это землями войска Запорожского, вся Белоруссия, Литва, Великое княжество Литовское, все это уже контролируется нашей армией. На Польшу нападает Швеция, на ослабевшую, с севера, и занимает Варшаву и Краков. Польский король бежит за границу. Казалось бы, все прекрасно. В Польше это называется потоп. Временная потеря государственности, как у нас смута. Но тут образуются вот этих вот три силы. Недобитая Польша, победоносное московское государство и победоносная Швеция с самой лучшей армией, которая очень быстро захватила несколько крупных польских городов. Армия очень хорошая, но небольшая. Шведы не могут контролировать всю Польшу. У них просто сил для этого не хватает. Большая густонаселенная страна. Шведы не хотят воевать с Россией, и они предлагают нам что? Раздел Польши. Говорят, говорят, Польши нет, давай делить. Украина ваша вся, Украины нет. Вот эта часть, все ваше. Левый, правый берег Днепра. А вот верхняя часть, вот ближе там Великое княжество Литовское, давайте с этим разбираться. Дело в том, что гетман литовский, там есть польский король, а есть литовский гетман, Радзивилл. Потерпев военное поражение от Алексея Михайловича и потеряв почти всю территорию, обращается к шведам и принимает их подданство. И просит их защитить. И тут шведы говорят, знаете, они все сами просятся к нам, поэтому давайте побережье Балтийского моря, это Литва, там детали обсудим потом. Это все-таки останется за нами. Не все же вам забирать. И вот здесь мы совершаем большую политическую ошибку. Хотя можно назвать это головокружением от успехов. Триумфальные совершенно победы. Триумфальные. Что мы с этими шведами не справимся? Поляков уже разбили, все, поляки на все согласны. Поляки уже говорят о том, что они готовы избрать королем польским самого Алексея Михайловича. А это что будет означать? Сбылась вековая мечта Рюриковича Романовых. Не только все отчины себе вернули, Великая, Малая и Белая Русь, но еще и Литву всю забрали. И польским королем мы станем. И все, что у нас шведы в смуту завоевали в Прибалтике, лишив нас выхода к Балтийскому морю, мы сейчас быстро отвоюем и станем главной мировой православной державой номер 1. Вот что хочет Никон. Там останется по мелочи еще Молдавия, но с ними уже идут переговоры о присоединении молдавских княжеств к гигантской Руси Алексея Михайловича. Мечта. Может, все-таки не будем со шведами воевать? У нас и так все хорошо. Вся Малороссия наша. Мы
Часть Белоруссии себе оставим, отторгуем. Нет. Алексей Михайлович принимает решение по вере, а не по здравому смыслу. Здравый политический смысл: надо остановиться, разделить Польшу, как потом сделает Екатерина, жена его правнука. Остановиться, подписать мирные договора, все. Но все говорят, что надо дожимать и надо защищать православных. Нельзя, чтобы православные белорусцы остались под шведами. Шведы ничем не лучше ляхов. Вот тоже будут их угнетать. Православный государь должен всех православных собрать вместе. Царь принимает не разумное политическое решение, а эмоционально-духовное. С поляками мы сейчас замиримся, они вообще на все согласны. И шведам этим дадим. Заодно заберем у них наши земли, которые они в смуту там захватили. И царь, подписав перемирие с Польшей, неожиданно объявляет войну Швеции. Более-то успешную войну, вы не поверите. Мы бьем шведскую армию. Мы заняли Тарту, мы заняли Даугавпилс, даже переименовали его, по-моему, Борисоглебов как-то город. Мы осадили Ригу. Ригу не взяли, но шороху навели. Большая часть современной Латвии занята нашими войсками. У нас выходы к побережью. Мы заняли шведскую крепость Ниеншанс. Все хорошо. Замаячила перспектива самого большого военно-политического успеха в истории нашей страны.